Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Друзья, обязательно придерживайтесь этих простых правил, которые придерживались наши предки. И вы всегда будете с деньгами, и у вас всегда будет меньше проблем, неприятностей. Поэтому обязательно просмотрите это видео от начала до конца, и вы узнаете для себя много важной и полезной информации. Какое бы количество денег ни появилось у вас, к сожалению, их всегда будет недостаточно, так как с их количеством растут и потребности человека. К одним деньги, если вы обращали внимание, так и липнут, а другие, как ни стараются, что ни делают, не могут заработать сумму денег, которую бы им хотелось иметь в жизни, например, каждый месяц или на протяжении каждой недели, для того, чтобы жить в свое удовольствие. И привлечь в свою жизнь удачу, благосостояние может помочь нам мудрость и советы, которые использовали наши предки, тем самым привлекая в нашу жизнь и деньги, и богатство. Прежде всего, вам нужно обратить внимание на то, как вы себя ведете в доме. Ни в коем случае нельзя в доме свистеть. Также, если вы находитесь в гостях, таким поступком вы отпугиваете денежную энергию, при этом не только от себя, но и от тех людей, у кого вы находитесь в гостях. Если вы хотите каким-то образом выразить свои эмоции, то лучше пойте, придумайте какое-то для себя слово, которое, с одной стороны, будет нести позитив, нести положительную энергию, а с другой стороны, вы тем самым сможете выразить свои определенные эмоции. Мы неоднократно говорили, но, к сожалению, люди не готовы делать это. Поэтому, еще раз напоминаем, нельзя деньги отдавать или брать через порог. Нужно обязательно переступить через него или пригласить в дом того, с кем вы хотите, например, расплатиться. В таком случае вы уже не нарушите денежные потоки. Также никогда не давайте деньги из рук в руки. Результат этого просто неудача. Поэтому нужно их положить на какой-либо предмет. Например, это может быть стол, стул, какая-то тумбочка. И человек должен своими руками их взять. В таком случае негативная энергия уйдет, не причинив вам вреда. К сожалению, многие люди вот сейчас слушают нас и говорят: да-да, вы все правильно говорите, вы все правильно. Но когда наступает какой-то экстренный момент, ситуация, люди, к сожалению, об этом забывают и передают деньги через порог и так далее. Поэтому, друзья, прямо себе запишите в своей головке о том, что всегда нужно деньги отдавать или брать только через порог. Конечно же, в доме имейте всегда денежные талисманы. Это может быть и фигурка трехлапой жабы, но и поставить ее нужно так, чтобы от нее была польза, а не вред. Ставьте ее на мебель, невысоко от пола, спиной к двери обязательно. А еще будет лучше, если она не будет смотреть в сторону окон или входной двери. Иначе деньги не придут, а наоборот только будут уходить из вашего дома. Также вы можете использовать в качестве талисмана и аквариум. Если он есть у вас, то жабу поместите рядом. Два таких сильных талисмана привлечут в ваш дом еще больше денег, а так как энергетику одного из них усилит энергетику другого. Также желательно иметь в доме и растения, которые притягивают своей энергетикой деньги. Но помните, если вы приняли для себя решение иметь такие растения, ухаживать за ними нужно старательно, уделяйте им должное внимание, так как пышно растущее растение привлечет достаток. А если ваше растение постоянно болеет, оно какое-то увядающее, оно наоборот только ухудшит ваше материальное положение. И вам нужно действительно разобраться, почему так происходит в вашей жизни, где застоявшаяся энергия или где проблемы в вашем доме. Также было бы здорово, если вы бы смогли завести, например, сундучок, куда вы будете откладывать небольшие суммы денег. Но, обращаю ваше внимание, это должно быть сделано регулярно. При этом своими словами желайте всем живущим в доме, в том числе и себе, благополучия и финансового достатка. Это будет притягивать еще больше денежных потоков в ваш дом. Вы знаете, что деньги любят порядок. И если они по дому лежат в разных местах,
то этим самым вы высказываете неуважение к ним. Они просто-напросто могут обидеться и уйти от вас. А вернуть назад будет их гораздо сложнее, чем обеспечить им должное хранение. Многие, не зная или просто не задумываясь, выносят мусор из дома после захода солнца. И вот именно такое действие, к сожалению, отталкивает от вас достаток. Пол в доме также подметается по определенным правилам от порога к середине комнаты. И делать это надо во время, когда солнце не зашло. Если вы не хотите заблокировать доступ к денежным энергиям и удаче, нужно тщательно протирать имеющиеся в доме зеркала, окна и другие поверхности из стекла, дабы светлые энергии могли спокойно попадать и передвигаться по дому. Особенно очень внимательно относитесь к зеркалам, в которых вы часто смотритесь. Как правило, это у нас в ванной комнате и, как правило, это в прихожей. Вот этим зеркалам, вот этих в местах, в ваших локациях, обязательно как можно чаще и хорошо их вытирайте. Далее, друзья, если вы задумали построить новый дом, то это очень хорошо сделать. Но для начала возьмите льняной мешочек, 4 желтого и 4 белого цвета, и заложите его в фундамент вашего дома, для того, чтобы вы никогда не знали нужды в деньгах. А вот если вы живете в квартире или дом, например, у вас уже есть, то обязательно разложите монеты по всем углам. При этом проговорите следующие волшебные слова. Монеты службы сослужите, деньги в дом мой притяните, чтобы недостатка в них не знала и счастливо поживала. Просьба о деньгах будет более действенной, если в этот момент будет растущая луна, потому что многие ритуалы, именно ритуалы на деньги делаются именно в этот период. Одним и является такой. Возьмите кошелек свой, положите в него горсть монет разного номинала и цвета. Далее откройте его пошире, чтобы лунный свет попадал в него, и скажите следующие волшебные слова. Монеты серебряные и золотые, энергии луны заряжаются, изобилие мой дом наполняется. Монеты по углам разложу, удачу к себе притяну. Кошелек мне службу сослужи, чтоб не знала я нужды. Белые монеты разложите по углам в доме. Желтые положите в то место, где у вас хранятся деньги, а вот одну обязательно оставьте в кошельке. Помните о том, что ни в коем случае нельзя пересчитывать и деньги вечером, потому что это может разрушить денежные потоки, и они надолго у вас не будут задерживаться. Если вы получили деньги, будь то зарплата или от продажи какой-то вещички, не тратьте деньги сразу, потому что они должны побыть в доме еще некоторое время. Они должны зарядить своей энергией ваш дом. И кроме того, этим вы проявите к ним уважение, показав, что да, вам нужны деньги. А в другом случае вы уже не сделаете необдуманную спонтанную покупку. Не нужно дарить другу или близкому человеку новый, но именно пустой кошелек. Вы знаете, очень из практики видим то, что многие любят своим подружкам, друзьям подарить пустые сумки или пустой кошелек. Обращаем ваше внимание, если вы решили подарить кошелек, в него обязательно положите купюру любого хотя бы номинала. Пусть это будет символическая купюра, но она должна быть. И это привлечет денежную энергию не только к вам, но и к тому, кому сделан такой подарок. Нужно положить в кошелек в потайное отделение, так называемую неразменную купюру или какой-либо другой денежный талисман. Они будут притягивать деньги в нужном для вас количестве. Складывайте деньги в кошельке, так, чтобы лица на купюрах смотрели в одном направлении, от купюры меньшего номинала к большему, при этом тщательно разровняв их. Не допускайте хранения в кошельке чего-либо другого помимо денег. Вы знаете, очень многие люди почему-то любят складывать в кошелек не только деньги, не только монеты, но и также, если не побывали в каком-то путешествии, обязательно купюры в других государств. Любят складывать какие-то чеки, квитанции,
какие-то записки. При этом очень часто женщины что любят делать? Писать записочку себе, план, что они хотят купить на рынке. Но почему-то, положив кошелек, многие женщины забывают о том, чтобы потом изъять из кошелька вот именно этот клочок бумаги. Пожалуйста, всегда его изымайте, и когда вы его изъяли из кошелька, обязательно поблагодарите за службу и работу. Если вы возьмете, друзья, это все за правило и будете использовать в своей жизни, будете относиться к деньгам с достойным уважением и будете соблюдать эти простые правила, то и проблем с их появлением в вашей жизни вот точно не будет. Постарайтесь начать использовать эти правила в своей жизни. Возможно, их будут делать изначально будет сложно. Почему? Потому что мы вот так устроены, так люди. Когда приходит что-то в нашу жизнь новое, мы всегда считаем, что это негативно, это нехорошо и так далее. Но помните о том, что приходит в нашу жизнь, это, во-первых, допустили высшие силы. Они решили, что вот именно в этот момент, в это время, в этом месте должна проиграться такая ситуация, чтобы люди проснулись, чтобы люди поняли и так далее. Поэтому, друзья, используйте эту информацию себе во благо. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Подписывайтесь, ставьте лайк, и мы услышимся с вами уже в следующем видео.